В этом гараже у нас разобранная, значит, синяя машинка. Вот соединили, сейчас занимаемся сварочными работами по ней. На этой машине подгоняем двери. Чуть-чуть не совпадает. Петли выпилили. Все, с двух сторон сейчас подгонка, настройка. Будем завершать ее наконец. Так, ну вот и завершил покраску газели кабины. Ну так вроде бы прям шикарно получилось. Вот отражение такое. Вот так вот получается вот такое отражение. Шагренька получилась в меру крупной. Крупнее, чем заводская. Ну, дольше держаться будет. Слой краски достаточно большой. Слой грунта превышает слой заводского грунта, наверное, раза в 2. Ну и краска также. Но мы не стремимся к заводским параметрам. Главное, чтобы качественно было все. Значит, обзорчик такой. Вот так вот выкрасил спойлер на газель. Накладочки. Также выкрашены крылышки. Кайфовый цвет. Мне прям нравится. Синие цвета я люблю. Прям ништяк. В этом гараже у нас, значит, кабину покрасили. Выкатили уже. Все, пошел пересборка удлинения. Заклепали раму. Поменяли. На этой раме мы меняли удлинители, потому что они с завода стояли четверкой. И они погнили очень сильно. Поэтому мы их заменили на пятерку. Завтра присоединят хвосты усиленные. И будем отправлять. Прибыл к нам команда профессионалов на замену стекла. Вот идет, вырезают стекло. Так, ну вот и готово. Все, как будто отсутствует такая стеклышко с синей полосочкой под цвет машины, все как полагается. Выполнили заказ целиком. Значит, если так вот вкратце, детально, был ремонт рамы, ремонт кабины. Значит, ну теперь поподробнее. С кабиной были покрасочные работы, сварочные работы, замена вот этих частей нижних. Так, здесь пластик покрасили, но пластик остался старый, ничего страшного. Заменили также стекло на новое, лобовое. Заменили двери на новые. Двери, крылья. Капот человек раньше чуть заранее менял и красил самостоятельно. Так вот. Ну, также выкрасили спойлер, крышу. Внутри поставили обшивки нового образца, как наподобие у Next. Установили электрические стеклоподъемники с приводом. Так вот все работает. С водительской стороны можно управлять двумя. Полноценно, как на Next. Под электрозамок, чтобы закрывать, открывать. Сюда все вывели, вот они. Владелец будет сам подключать блоки. Кабинка в таком состоянии. Свеженькая, красивая. Значит, по раме. Заменили мы удлинители рамы. Стояли ранее 4-мм и уже погнившие, мы установили 5-мм. Также дополнительно траверсы поставили. Спорки увеличены. Добавили рессор. Так, подрессорник один добавили. И подкоренной лист один. Установили. Усиленный хвост рамы.